Здравствуйте! Рада представить вам новую локацию. Это коттеджный поселок Лесной уют. Очень красивое место в Гатчинском районе. Представляю вам новый проект компании «Терраса» под названием 3К Мини. Дом включает в себя 2 изолированных комнаты, кухню-гостиную, мастер-спальню, санузел, котельную и гардеробную. Также в доме есть большая терраса и навес для автомобиля. Сердцем дома является кухня-гостиная. Кухня полностью укомплектована техникой Bosch. В данном проекте рабочая поверхность увеличена за счет парной стойки. Благодаря панорамным окнам в доме светло, а благодаря камину тепло и уютно. Мастер-спальня оснащена своей гардеробной, санузлом и имеет свой выход на большую крытую террасу. Коттеджный поселок Лесной уют асфальтирован, газифицирован, заведено 15 киловатт электричества. На территории расположены детская и спортивная площадки. Поселок расположен всего в 22 километрах от кольцевой автодороги и в 3 километрах от поселка Тайцы, где и сосредоточена вся инфраструктура. На этом мой обзор закончен. До новых встреч!